Такая тут промоина уже здоровая. И посередине реки там не проехать, и по берегу не проехать. Придется опять в старые места ехать рыбачить. Что-то переката тут. Самое утро. Сейчас пойду проверять жерлицы на старое место. Вижу одну сработку. Надеюсь, рыба есть. Сейчас проверим. Давайте проверим, что тут есть. Леска не полностью размотана. Снег вот застыл за ночь. Уже в дождь упал. Нет, похоже, ничего нет. Ничегошеньки. Хотя погодите. Нет, что-то начало сопротивляться все же. Да, что-то сопротивляется. Так бодренько. Чулька вон угрузила. Без багра или с багром доставать. Ага, лед толстущий. Не достает. Вон налимас. Налимчик. Такой, наверное, грамм 800. Ох, весь грязный. Сейчас покажу поближе. Такой вот сопливчик. Ох, как извивается. Такой вот. Такого можно взять. Может, даже килошник. Рыбы нет, уже обыскал все в округе. Вот, наверное, 15 побурил. Пока ничего не нашел. Шел где-то на километр вверх по течению. Щучка где-то на килограмм.